Прямий ефір громадської приймальні на черзі третій блок корисні поради. Як часто батькам доводиться раз по раз повторювати своїм дітям досить вже сидіти в інтернеті, але як правило, результату це не приносить. зараз, зараз інтернет-простір справді став другою домівкою для сучасного покоління. Проте більше половини дітей та підлітків досі не знають достатньо про небезпеку в мережі. За офіційними даними досліджень, близько чверті дітей користувачів інтернету віком від 10 до 17 років вже були в ризикованих ситуаціях під час користування мережі. Мережею, окрім того, невирішеною також лишається проблема дитячої та підліткової інтернет залежності. Отож, як уникнути небезпеки і перетворити інтернет на друга і помічника, а не для ворога не на ворога для дитини. Ми розкажемо вже за мить. Про безпеку в інтернеті нам сьогодні розповідає гість психолог пані Катерина Гольцберг. Пані Катерину, дуже рада вас вітати. Добрий Добре. день. Добрина шані глядачі. Прошу 1 вересня. Ми сьогодні обговорюємо. Вже ми в юридичній консультації. Поговорили про те, які зміни дійсно будуть з сьогоднішнього дня вже у житті першачків. І все ж таки, дійсно, гаджети вони стають частиною наших дітей, стають частиною життя підлітків. І ми не маємо зараз ще можливості сказати, що от ні, не можна цим користуватися, тому що якраз це і є наразі найбіль. Ще такий ресурс для дістання інформації, тому 223 двадцять Телефонуйте і з вашими запитаннями з породу того, яким же чином зробити інтернет саме другом, а не перетворити його на ворога для дитини? Прошу долучайтеся із вашими запитаннями на цю тему. Вже готові почути всі ваші телефонні дзвінки. Отже, пані Катерино, я спочатку хочу вас запитати: а яка взагалі може бути дійсно небезпека для дітей в інтернеті саме от як практична, так і психологічна? Прошу. Часто родители, когда они сталкиваются с проблемами интернета, немножко неправильно понимают, что за опасность существует. То есть в основном они боятся каких-то сайтов, которые там содержат порнографическую информацию, какую-то информацию, которая освещает там <связывания> <связывания> какие-то зоны, которые они не могут еще обсудить с ребенком по каким-то причинам. И вот им кажется, что интернет быстрее просветит ребенка по этой теме. Но, к сожалению, сейчас гораздо более опасными являются явления, скажем, психологического насилия, мошенничества по отношению к детям, экономического мошенничества в том числе. И надо понимать, что эти опасности, они ребенку гораздо сложнее отследить, и поэтому его очень важно предупредить об этих опасностях. Вот, например, возьмем первое, да, то есть психологическое насилие. То есть, так. ну, во-первых, мы можем понимать, что в сети ребенок может встретиться с кем угодно. То есть э, за маской там приятного собеседника может скрываться как насильник реальный, так и мошенник. Да? То есть мы должны понимать, что ребенок должен, он не может, к сожалению, научиться сразу отслеживать. Потому что, в принципе, эти люди неплохие психологи. Они могут завести приятный разговор, спросить ребенка о том, кто он, что он, как, кто твои родители. И ребенок, вроде как, даже ровеснику может об этом легко рассказать да. именно в соцсети. То есть информацию, которую... Человек выведает уже, это первый, первая зона риска. Да. Вторая зона риска это когда ребенок, допустим, не сообщая об этом родителям, идет уже, может, навстречу пойти с таким. Персонажем, угу. да? То есть мы должны понимать, что ребенок может познакомиться в интернете с кем угодно. И этот кто угодно может оказаться, опять-таки, начиная от насильника и заканчивая мошенником, который может просто забрать у ребенка какие-то деньги, средства. Угу. Далее, мы должны понимать, что есть еще такое понятие, как интернет-буллинг. Да? Вот огромное количество сейчас проблем и телевидение освещает эти проблемы связано с тем, что допустим, какой-то ребенок, который является ну, таким социально неактивным там, подвергается ну, травле в школе так, да? так. его могут, допустим снять о нем неприятное какое-то видео, свободно выложить в, это, в интернет. И тут уже поле деятельности э, широкое у этих э, людей. Или это может быть шантаж, мы уберем это видео, допустим, а за какую-то сумму денег, да, и боясь человек постоянно понимая, что он ходит под дамоклым мечом, под риском того, что вот это вот неприятное видео может стать достоянием всеобщим. Или, допустим, э, это реальный уже Травля человека, когда это реально выкладывается в интернет, и ребенок сталкивается уже с последствиями, да, то есть его там ходят, все пальцем показывают в школе на него, да. или там есть небольшие городки, вот мне известный случай, когда ребенок достаточно младшей школы был снят на видео в неприятных каких-то для себя э ситуациях и э, реально была большая проблема для него и для родителей потом с этим справиться угу. потому что ну да дети иногда проявляют жестокость им кажется это в общем-то просто безобидными шутками это может оказаться очень большой э, э, скажем Травми для рібінка впоследствиї. Uh -huh. Так я хочу вас запитати, що робити батькам зазвичай ось у цих ситуаціях, які ви зараз описали. Це досить велика тема для дискусії, тому що дуже багато різних думок все таки слідкувати за дитиною в інтернеті чи ні, і втручатися якимось чином. Ось в такі ситуації чи ви знаєте? Є одна дуже важлива система, і дуже сложно придержуватися. саме складно родителям придержуватися. Система називається 3-6-9-12. Mm -hmm. И звучит это так: до трех лет никаких компьютеров, до шести лет никаких компьютерных игр, до 9 лет никакого интернета и до 12 интернет только с родителями. Угу. Это сложно, потому что эти возрастные рамки уже давно не выдерживают с родителями, но поверьте, если их придерживаться этих рамок, э, так ну, никакой, ни, во-первых, зависимости не будет возникать, угу. во-вторых, ребенок войдет в эту зону новую для себя, окрепшим психологически и э, способным противостоять каким-то вещам и доверяя родителям, да, эти вещи, он может себя защитить. Безусловно, одна из основных проблем это нарушение вот этой связи родитель-ребенок. Ведь да. родитель, который слишком занят там собой своими проблемами, да. работой, он ему вот этот ребенок, сидящий в интернете, удобен. Так, может просто и он может задавать, быть там, мой, просто, так. ну, сидит никуда не ходит, послушный, вроде бы как никаких проблем нет, Но mm -hmm. вот это никуда не ходит. Может и то опасность, что ребенок, вот когда он выйдет, он пойдет уже на встречу с, не с тем человеком, э, с которым он как раз мог познакомиться в интернете. Mm -hmm. вот. А ось ось 3, 6, 6, 9, 12. А чему самое ось такое э, мажевание? Ну, э, первый момент: до трех э, никаких компьютеров. В mm -hmm. принципе, считается, что до трех лет это период тактильный, да, когда любые компьютерные технологии немножко нарушают развитие. В принципе, mm -hmm. сейчас ВОЗ уже принял в связи с новыми веяниями скажем, с ростом все-таки потребности в гаджетах э, решение что до двух но я вот придерживаюсь своей практики все-таки до трех потому что мне кажется что вот именно до трех лет ребенок это до речевой период как, когда формируется речь формируется пространственное воображение а что мы имеем мы имеем плоский экран где кубик не является кубиком он является э, ну как бы сублимацией кубика и мы mm -hmm. должны дать ребенку реальный кубик, реального мишку, реальные какие-то буквы, да, то есть мы можем, и тогда он лучше воспримет, потому что до трех лет ребенок воспринимает очень много через тактильные контакты, а гаджет не, не предоставляет. До 6, все-таки мы должны понимать, что до 6 лет ребенок должен играть в обычные игры, да, он должен опять-таки играть в ролевые игры, но невозможно ролевая игра. То есть мы допускаем, что в этот период ребенок может смотреть мультики на, на гаджете. Да, это вполне. Притом у мультиков тоже есть очень хороший... Э -э как отличить хороший мультик от плохого? Я всегда предлагаю родителям закрыть глаза и послушать мультик. Если они могут, э не глядя на экран, понять, что происходит на экране, угу. это мультик хороший. Если, закрыв свои э глаза, родитель слышит что-то такое, Пью, ау, бс, а! И вот тогда это плохой мультик, потому что фактически ребенок в таком мультике, экшен, это экшен, mm -hmm. должен быть постоянно прикован к экрану. И в этой ситуации он не может просто оторвать взгляд от экрана, а ребенок может, глядя, мультик играть, да. что-то еще делать, то есть какие-то рисовать при этом. Вот тогда этот мультик может быть каким-то дополнением. Мультики должны быть сюжетные линии, а не просто какая-то, ну, скажем, движение постоянное, да. То есть он может быть познавательным. Вполне допустимо посмотреть какие-то познавательные мультики, познавательные передачи. Но если это э, как Ура. дополнение, да к игре, к основной. Поэтому до 6. 9 лет ⁇ это тот возраст, ну скажем, 8-9 лет, когда ребенок устанавливает социальные связи. И до 9 лет социальные связи все-таки должны, кстати, очень многие соцсети не допускают детей до определенного до 12, помню, даже лет угу, угу. в определенные сети, потому что это период формирования нормальных связей с реальными людьми. Если они не сформированы, то ребенок уже может, ну скажем, войти в крайности, постоянно эти связи, формировать уже в виртуальном пространстве. Так. Мы должны это понимать и отслеживать. И уже после 12 лет мы понимаем, что ребенок сформировался в какой-то мере как личность. личность. Он, личность. он уже знает ценность реальной дружбы. Он уже понимает причинно-следственные связи. Он уже знает, где его могут там даже шантажировать. То есть он уже немножко уже более зрелый. Да. Так, по Катерина, У нас есть телефонный звонок. Запитание до вас. Добрый день. слухаем его в прямом эфире. Здравствуйте. У Меня конкретно интересует. Ну, во-первых, больше нужно, не кажется ли вам отслеживать, во-первых, в школе очень часто в позаурочное время малолетние остаются, и их оставляют преподаватели на кого-то из таких же малолетних, и они там очень много времени проводят за компьютером, очень часто не отслеживается их наличие компонента. Это во-первых. Во-вторых, очень часто можно привлечь практику, вы знаете, когда родители выезжают в отпуск, они оставляют свою квартиру под опеку какого-то охранного агентства. Таким же образом, если, конечно, есть у вас такие, такая информация, когда родители прибегают, когда они уезжают и оставляют на опеку на своего малолетнего, не очень надежного опекуна, да, то можно таким же образом обратиться в отдел киберполиции, но проблема в том, что недостаточное количество их вот, полицейских дорожных много патрульных. Вот таким же образом нужно привлекать больше агентств таких создавать, и они могут, не видя этого компьютера, на, на определенном расстоянии, контролировать чем занимается, скажем так, ребенок так, за так. этим компьютером. Дякую мы дуже. Такую уже глобальную тему вот здесь подняла, навіть угу. окремую, с привода киберполиции. Прошу. Ну, начнем с первого, да. Я согласна, что, к сожалению, школа является тем, той зоной, где ребенок, имея мобильный телефон, простой гаджет, может неконтролированно входить в разные контенты, которые его, ну, скажем, не по возрасту, да. Угу. И тут я, родители, Рекомендую другая есть альтернатива, да? Там есть определенные гаджеты уже, которые там одеваются на руку в виде часов, которые мы можем предложить в замену на этому телефону. Если родители действительно так тревожится э, о том, где ребенок, ему нужно быть все время на связи, то эти гаджеты обеспечивают связь, не давая возможности быть все время в телефоне, да? Так. То есть не имея телефон. И я думаю, что э, время покажет, что за этими гаджетами тоже есть определенный ну плюс, потому что э, Ребенок должен, ну, как бы немножко быть оторван хотя бы в зоне школы от гаджетов. Уже современная школа и так наполнена достаточно гаджетами, там, в виде досок, там, смор досок да. и, и, и телевизоров. Поэтому это все можно получить, там, допустим, на уроке в том виде, в котором это понимает учитель. Но ребенок имеет еще и доступ, при том, многие школы, ну, надеюсь, что контролируется это в хороших школах, имеют там Wi-Fi, дети знают пароли, могут зайти совершенно с Свободно. Mm -hmm. Это очень такая проблема, потому что действительно современная перемена это сидящие. А Даже тогда дети там, играющие в какие-то игры. Но мне кажется, это проблема, которую они приносят все равно из дому. Так. То есть, это вполне родитель может обеспечить этот контроль. Да, по поводу того, что киберполиция вот эти возможные ну, контроль проблемы. за ребенком. Угу. Во-первых, все, все системы современные предоставляют и Windows и Apple предоставляют родителям. Родительский контроль, такой, да. да, и э, родители должны быть осведомлены. Это достаточно простая услуга, то есть хотя бы отслеживать контент, который ребенок смотрит, да, там хотя бы видео, родитель должен, потому что вот тут интересный момент. Видео это вот мы боимся там порнографии, да, порнография, порнография розни. Иногда, допустим, подросток может, ну, что-то смотреть э, и по, по возрасту ему это подходит. Но есть разные виды, допустим, ну, скажем, э, девиации, да, когда вот э, ну допустим, гомосексуальные какие-то вещи, угу. которые, ну, мы бы не хотели, чтобы ребенок, то есть, да, все дети интересуются, мы, ну, в определенном возрасте. Плюс, второй э, должен быть зона и это все-таки возрастные ограничения, да, то есть, то, чем интересуется 16-летний, который может уже быть в какой-то мере нормальным, э, 8-летний не должен интересоваться. Так -так. Я знаю, что есть, был даже в одной из киевских школ э, обнаружено, было, что был такой чат для детей, где, в общем-то, собиралась скажем, какие-то фотографии детские. То есть uh -huh. тут мы должны понимать, что делает наш ребенок. И именно бдительные родители смогли предотвратить какие-то э, вещи, которые, вот, которые отслеживали, что смотрят их дети. То -то вы все-таки Это... рады контролировать, батька? Осенную, До допустим. определенного возраста, да, мы не должны, допустим, я вот, за личное пространство. У подростка, uh -huh. например, должно быть личное пространство. И некоторые родители, пытаясь контролировать, пытаются просто знать его пароль заходить на его страницу да, это не совсем я... правильно вот но понимать мы же можем отслеживать просто контент куда ребенок заходит да какие группы что то есть это все достаточно несложно отслеживать более того смотрите есть еще интересные вроде как простые такие ну допустим чат города н да там или допустим Тусуйся весело, да, будет ну, называться такая вот ничего вроде на первый взгляд такого страшного, но внутри этого пространства будет некоторая там группа людей, которая будет что-то пропагандировать, что-то или продавать mm -hmm. или, допустим, не дай бог какие-то там наркотики, да, то есть или умение пользоваться чем-то, да. Никто не, не пишет в заголовке о пользе 100%. ЛСД для да, для подростка, а пишется что-то такое не но потом в контексте уже самого чата вдруг оказывается, что есть некоторые... Люди, которые внедряясь в этот чат, они могут э, навязывать какую-то информацию невольно, mm -hmm. да, выбирать среди пользователей людей, которых это интересует, и естественно вот таким образом могут и вот тут вот как раз вот согласно киберполиция должна контролировать такие вещи, то есть должны быть некие отслеживания определенных запросов, отслеживание определенных ну содержательных вещей, которые мы должны понимать и тут очень важно привлекать психологов, потому что тут не только полиция, тут нужно понимать структуру детской мышления, Но, детского мышления, детского мышления, потребности, да, потому быть, что как ребенок мыслит, что он из этого контекста выбирает и делает для себя самым важным, угу. потому что у ребенка Як а, батьки мають ось угу. уже в цей час, а якщо вони розуміють, що дійсно дитина або залежна від мережі, або у неї є якісь ось такі от переписки, які дійсно викликають сумніви, що вони мають обов'язково зробити перш за все? Чого не повинні? Перше, так. чого вони повинні ругати, тому що якщо родитель нападає на ребенка і питається там в грубій достаточно формі, обвиняє його, вияснити правду, наверное, це не совсем правильно. Іноді вот, говоримо о том, що что... ребенку нужно сказать, ты знаешь, я знаю правду, что ты вот заходишь на какие-то вот э, ну сайты или угу. что, давай об этом поговорим, может тебя что-то интересует, давай я тебе объясню. То есть э, важно не спугнуть, да, э, иначе мы уже не можем никогда не обрести этого доверия. Важно, угу. чтобы ребенок все-таки с каким-то вопросом и с вот этим ко мне там кто-то пристает или предлагает встречу, чтобы ребенок все-таки пришел с этим к родителю, угу. и он должен понимать, что что страх перед родителем. Должен значительно быть меньше перед этим внешним страхом, перед чужим человеком, шантажом. На деньги могут людей там разводить. Ребенок начинает хитрить, обманывать. Родители должны понимать, что если какие-то деньги пропадают, мы должны все-таки проверить, где там эта утечка. Опять-таки во многих играх невозможно зарегистрироваться, если тебе нет определенного ну, возраста. Да, как раз для тех, вот так. Да, и тем не менее, сами же родители... Я знаю такие случаи, регистрируют ребенка, играют с ним вместе, ну еще с ним вместе, ладно, зарегистрировал, ну играй, только меня не трогай. Угу. Вот в чем проблема. И уже вот такой ребенок, пришедший в школу с этим, с этой, допустим, игрой, естественно, другие дети начинают, а вот там. Петя разрешили, а мне почему нет? И начинается вот эта вот какая-то круговая порука, где каждый следующий вовлечен в так, так. тему предыдущего. Так, так, тут это так выходит, что ответственность на ведь инших батьков, она и ответственность у всех наших детей. И здесь важно об этом договориться нам, всем родителям, что есть у нас ну, позиция, пространство. Да, да. И мы должны уже понимать, что оно таит опасности, никуда не деться от этого. И мы должны уже сообща, и на Ще должно защитить детей Да, поэтому должна создаваться и і кіберполіція, будет отслеживать данный даний контент. Так, пані Катерину. Я вам дуже дякую за нашу розмову сьогоднішню. Ну буду сподіватися, що не будуть лякати батьки дітей настільки, щоб вони не боялися до них приходити з такими проханнями і питаннями. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що про профілактику інтернет залежності та безпеку дітей у мережі ми сьогодні говорили з психологом пані Катериною Гольцберг. Далі на вас чекає випуск столичних левізійних новин. А потім ми з вами зустрінемося у депутатській прийманні сьогодні. На нашій. Тоді завітає представник депутатської фракції Солідарність пан Микола Неграч. Хочу зазначити, що пан Микола також є представником постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. А також округ номер 100 у Соломіському районі це якраз та частина міста, якою опікується пан Микола. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтеся.